Стоковая вилка будет заменена на более качественную вилку Showa от модели 5-6 года. Чтобы снять колесо, необходимо открутить суппорты. Далее ослабляются болты фиксации оси с правой стороны и выкручивается ось. Тормозную систему желательно снять, чтобы она не мешалась. Ослабляются траверсы и клипоны. Если стакан хорошо зафиксирован, можно брызнуть смазку и слегка разжать траверсы. Вилка от модели 5-6 года требует установки тормозных дисков от этой же модели. Болты крепления затягиваются с усилием 27 ньютонометров по правилу двух треугольников. При установке новой вилки важно сравнить ее длину со стандартной и правильно выставить в траверсах с учетом разницы. Болты траверс затягиваются постепенно за несколько подходов с усилием 20 ньютонометров. Далее устанавливается колесо. Направление вращения указано на диске. При установке оси фиксационные болты на вилке должны быть ослаблены с обеих сторон. Ось затягивается с усилием 127 ньютонометров. Перед затяжкой фиксационных болтов вилку необходимо покачать несколько раз, чтобы она села на ось. В завершении фиксационные болты затягиваются с усилием 20 ньютонометров по 2 раза, чтобы усилие было одинаковым на обоих болтах. Подписывайтесь на канал и смотрите серию видео о подготовке этого мотоцикла.